Значит, сейчас я предоставлю слово Марии Алексеевны Чихаревой, которая нам расскажет целостный подход к пациенту, опыт паллиативного сестринского ухода в Канаде. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Как мне уже представили, меня зовут Чихарева Мария. Я являюсь сотрудницей Ильинской больницы и соучредителем школы медицинских сестер Ильинской больницы. Последние 7 лет я прожила в Канаде, где получила высшее сестринское образование, а также работала главной сестрой в паллиативном центре. И сегодня хочу с вами поделиться своим опытом, как к паллиативному уходу относятся в Канаде и как им занимаются там. Начнем с того, что паллиативный уход, согласно веб-сайту здравоохранения провинции Онтарио, Канады, это облегчение страданий и улучшение качества жизни пациента, у которого терминальная стадия заболевания. Используется холистический подход. Что значит холистический? Это в переводе с английского слова holistic, это значит целостный. Целостный подход – это когда в уходе за пациентом участвует целая команда специалистов. Помимо медсестры и врача присутствует также паллиативный врач, реабилитологи, присутствуют администраторы и другие специалисты. Терапия, что важно заметить, то что терапия для лечения болезни со временем уменьшается, а паллиативная помощь увеличивается. То есть потребность пациента в паллиативной помощи растет со временем. И что важно сказать, то что у пациента паллиативный статус может быть не только 6 месяцев или месяц, а у меня, допустим, в моем опыте, когда я работала в Канаде, у меня был пациент, который с паллиативным статусом проходил 3 года. Вот. Одним из самых важных критериев качественного паллиативного ухода является получение ухода и смерть там, где пациент и его сопровождающие его члены семьи предпочитают, где они этого хотят, где пациент чувствует себя наиболее комфортно. Сейчас я расскажу более подробно про холистический подход. Как я уже сказала, это мультидисциплинарная команда. То есть в нее входит паллиативный врач, лечащий врач, медицинская сестра, физиотерапевт. Также присутствует, есть такая профессия, как occupational therapist по-английски, это значит реабилитолог, который приходит домой к пациенту, или в тот же самый хоспис, и осматривает окружающую среду пациента и советует ему какие-то дополнительные средства передвижения, допустим, поручни в санузле, специальные поручни в ванну. Это все делает occupational therapist. Также в команду входит административная служба, транспортировщики и духовное сопровождение. То есть помимо того, что холистический подход, помимо того, что это мультидисциплинарная команда, это мониторинг не только физиологического состояния пациента, то есть пациент это не только у нас человек для каких-то наших сестринских врачебных манипуляций, также мы поддерживаем его психоэмоциональное состояние, его духовные потребности. Теперь побольше про Канаду. Чтобы получить статус паллиативного пациента, помимо того, что у пациента должна быть терминальная стадия заболевания, необходимо подписать документ DNR, что переводится как Do Not Resuscitate, переводится отказ от сердечно-легочной реанимации каких-либо вмешательств дополнительных, то есть это интубация, ИВЛ и так далее. Этот документ можно в любой момент отозвать. То есть это не значит то, что если человек его подписал, значит до конца своих дней он будет с этой бумажкой. Он в любой момент может сказать, что я поменял свое решение, я хочу, чтобы все действия были предприняты меня спасти. DNR может подписать медицинская сестра с пациентом, врач, а также клинический фармаколог. Без этой бумажки пациенту не присвоится паллиативный статус. Но важно сказать то, что не все носители DNR, они паллиативные. То есть критерием является для подписания это пациенты после 65 лет, люди, у которых есть коморбидные пациенты старше 65 лет. У каждого DNR-документа есть свой серийный номер, и его нельзя распечатать на веб-сайте, потому что в провинции Онтарио в Канаде есть специальный веб-сайт, где по идентификационным данным пациента можно найти, присвоен ли ему данный статус.
Одним из важнейших компонентов качественного паллиативного ухода, как я уже сказала, является выбор места смерти и последних дней жизни там, где хочет пациент. В провинции, в Онтарио, предоставляется помощь на дому. И в помощь на дому входят частые визиты медсестер, младших по уходу, врачей на дому. Также когда пациенту присвоен активный статус паллиативный, когда уже последние дни жизни, родственники или сам пациент может по нескольку раз за день вызывать младших по уходу или медицинскую сестру и того же самого врача паллиативного. Это все спонсируется государством. Первые 3 месяца люди могут за счет государства арендовать все оборудование, кровать, перфузоры, специальные кислородные баллоны. Также есть доставка еды, тоже спонсируется государством. И важно сказать то, что еду готовят и доставляют все волонтеры. То есть это не оплачивается, это люди по своей воле приходят в волонтерские службы и помогают паллиативным пациентам. Следующий пример – это помощь в домах длительного ухода, где присутствует постоянный уход за людьми, которые больше не могут жить самостоятельно. Важно сказать, это не только пациенты пожилого возраста, но люди, которые просто не могут заниматься самоуходом, забывают самое банальное – приготовить себе еду и так далее. Там пациенты с диагнозами деменции, хроническая обструктивного болезни легких, сердечная недостаточность. Около 80% пациентов, которые проживают в домах длительного ухода, они с течением времени становятся паллиативными, и там же получают паллиативную помощь. Когда пациенту присвоится паллиативный статус в доме длительного ухода, начинаются постоянные посещения паллиативной медсестры и паллиативного врача. Также происходит доставка специального паллиативного набора медикаментов. Про это я расскажу чуть-чуть более подробнее попозже. Ну и, естественно, 24-часовой уход младшего персонала и медсестрой, которая присутствует в доме длительного ухода. Следующий – это хоспис. Чтобы попасть в хоспис, должна быть продолжительность жизни от 4 дней до 6 месяцев, направление от врача и неизлечимый диагноз. Там предоставляется 24-часовая помощь паллиативной команды. Что важно сказать, эта фотография, которой пожилая пациентка сидит на дополнительном средстве передвижения, это моя пациентка. Ей было 85 лет, у нее был диагноз хроническая непроходимость кишечника. Она подписала эту документ ДНР-отказ от сердечно-легочной реанимации. И на этом фотографии это ее день рождения. Она умерла где-то спустя 3 дня после ее дня рождения. И когда ей присвоили паллиативный статус, она подписала ДНР, она сказала, что я не хочу уходить до тех пор, пока я не отмечу свой день рождения. И то есть она скончалась спустя 2 дня. Мы ей устроили день рождения, поздравили ее, она тортик съела, выпила бокал вина. И самым последним пунктом вы видите что исполнение желаний. Что это такое? В хосписах, в домах длительного ухода, в команде паллиативной, которая оказывает уход на дому, есть такой функционал. То есть они подходят к пациенту и спрашивают, чего бы вы очень хотели. Понятно что если пациенты говорят, я хочу концерт Элтона Джона на дому, этого никто не устроит, но такие желания, как, допустим, живой пример, у меня коллега рассказывала, у нее была пациентка, она говорит, что я всю жизнь хотела на Гавайи. Я так хотела на Гавайи, что невозможно. Это единственное, о чем я жалею, то, что я не побывала на Гавайях. У нее был онкологический диагноз, ей было 79 лет. Медицинская сестра, это был хоспис, она организовала ей, включила монитор, на монитор вывела море, надела ей бусы гавайские, сделала ей алкогольную пиноколаду. И настолько благодарна была пациентка, она говорит, спасибо, это просто один из самых лучших дней в моей жизни, я очень вам за это благодарна. И где-то через 5 дней, через неделю пациентка скончалась. Но она была настолько счастлива, просто насколько важно прислушиваться к пациентам и делать все возможное в наших силах. Вообще сейчас поподробнее расскажу про роль паллиативной медицины, паллиативной сестры в Канаде.
Компетенции немножко отличаются, и медицинская сестра в Канаде, допустим, она имеет право давать медикаменты без назначения врача. Это прежде всего боль, то есть менеджмент боли у пациентов. Чуть дальше покажу набор паллиативных медикаментов, что туда входит. Медицинская сестра может констатировать смерть, то есть она может в течение 6 минут прослушать апикальный пульс пациента и констатировать смерть и подписать сертификат о смерти пациента. Ну и также это обучение и поддержка членов семьи и друзей пациента. То есть когда медицинская сестра входит в палату или приходит домой, она комментирует каждое свое действие, она рассказывает, она пытается по максимуму вовлечь членов семьи, сопровождающих в уход за пациентом. Вот тот самый паллиативный набор медикаментов. В дом длительного ухода или на дом доставляется этот набор. Здесь такой вот гайдлайн, инструкция каждому медикаменту, при каком симптоме, допустим, вот при боли можно было дать пациенту морфин, хайдроморфон, написана дозировка. Также вот то, что при тошноте и рвоте дают халоперидол, при ажитации дают мидозолам. И при скоплении лишней слизи, это уже на последних днях жизни пациента, дают скополамин, чтобы вот не было слышно звуков. Да. Вот. Также в Канаде, в Онтарио, согласованная эвтаназия. То есть это не является частью паллиативной медицины, то есть это не значит, что пациенту присвоен паллиативный статус, там и врач или медицинская сестра может подойти и сказать: а знаете, мы можем вам оказать услуги эвтаназии, или не хотите ли вы это рассмотреть? Нет, это категорически запрещено, то есть пациент должен сам изъявить желание, сказать то, что знаете, я слышал то, что есть эвтаназия, я хочу к ней прибегнуть. Это должны быть обязательно дееспособные люди старше 18 лет с неизлечимым терминальным заболеванием. Что важно сказать, то, что 64% это онкологические пациенты. Врач или медсестра могут принимать в этом участие, но никто никогда не будет заставлять то, что вот это твой пациент, и ты должен пойти и ввести медикамент пациенту, который потребовал эвтаназии. Нет, то есть это все по желанию. Если это не соответствует вашим каким-то жизненным понятиям, никто заставлять не будет, соответственно. Это может быть либо инъекция, либо препарат внутрь, таблетка. И также это, как и ДНР, отказ от сердечно-легочной реанимации, этот документ можно отозвать в любой момент. То есть если за 5 минут до введения внутривенного препарата пациент отказывается, никто, естественно, этому препятствовать не будет. Сейчас я хочу рассказать про паллиативный уход в Ильинской больнице, то, чем мы сейчас занимаемся. Мы используем также, как я уже говорила, целостный подход. То есть у нас есть мультидисциплинарная команда, в которую входит паллиативный врач, медицинская постовая сестра, также административное сопровождение пациента. У нас имеется также служба лечения боли. В службу лечения боли входит врач и медицинская сестра. Медицинская сестра занимается мониторингом боли пациента, очными встречами с пациентом, также занимается обучением медицинских сестер по оценке, облегчению боли и наблюдению за пациентами с высоким болевым синдромом. Помимо того, что у нас есть служба лечения боли, мы также не забываем про другие потребности пациента. То есть если пациент изъявляет какие-то желания, паллиативный пациент изъявляет какие-то желания, то, что я хочу там бургер, или я хочу пойти покурить, или изъявляет желание о том, что мне нужна встреча с моим духовным наставником, мы с радостью это все предоставляем. А также мы занимаемся психологическим сопровождением паллиативного пациента и его членов семьи, потому что члены семьи, они тоже являются одними из главных членов команды пациента. Помимо всего вышесказанного, мы также прививаем нашим сотрудникам чувство эмпатии, потому что чувство эмпатии — это то, без чего медицинские работники не могут. Я хочу, можно, пожалуйста, ролик? Сейчас хочу завершить свое выступление роликом про эмпатию небольшим.
Операция прошла хорошо, идет домой, чтобы передохнуть. Субтитров, к сожалению, нет. 29-й день ожидает пересадку сердца. Девятнадцатилетний сын находится на искусственной вентиляции легких. Полностью не понимает, что с ней происходит. Слишком шокирована новостью о своем диагнозе, что не может понять ее лечение. Ожидает 3 часа. У мужа терминальная стадия заболевания. Последний раз пришла повстречать своего отца. Сегодня отмечает 25-ю годовщину своей свадьбы. У жены случился инсульт, переживает, как он будет за ней ухаживать. Недавно разведена. Только что узнал, что скоро станет папой. Дочка выходит замуж в эту субботу, надеется быть там. Переживает за оплату своего лечения, не знает, как заплатит за все. Завтра первый день отпуска в течение нескольких лет. За 7000 миль от дома. Заканчивает свою 12-часовую смену. Семь лет в ремиссии. Надеется подержать ее сегодня на руках. Они увидели что-то на ее маммограмме. Только что подписала отказ от сердечно-легочной реанимации. Всю жизнь хотела иметь детей. Слух улучшился наконец-то. ДТП 6 месяцев назад, боль никак не уходит. Новообразование оказалось не злокачественным, злокачественное образование. Если мы могли бы пройти чей-то жизненный путь, услышать то, что слышат они, увидеть то, что видят они, почувствовать то, что чувствуют они. Стали бы мы к ним относиться по-другому. Спасибо за внимание большое. Есть какие-нибудь вопросы?